Старый деревенский дом реконструирует заказчик. И вот этот дом 50-х годов получает новую печь для того, чтобы можно было готовить еду, для того, чтобы можно было обогревать его, независимо от наличия электричества, газа. Человек получает автономность и уют, тепло в доме. И вполне себе можно готовить пищу, получать все те вкусняшки, которые готовили бабушки и дедушки. И при этом современный стильный вид. Печь всегда считалась сердцем деревенского дома и любого дома. А здесь это тем более реализован классный проект. Впереди осень, и не всегда она теплая, возможно, и сырая. И ты приходишь и растопил печь, и смотришь через стекло на огонь, и получаешь вот это невероятное тепло, которое идет от печи, наслаждаешься уютом и красотой.